Всем привет! В этом видео сравним два лодочных мотора Tohatsu 9.8 и Yamaha 8. Конечно, есть еще и другие 8-сильные моторы, но вопросы чаще всего задают касаемо именно этих моделей. Для сравнения с Yamaha 8 вместо Tohatsu можно поставить Nissan Marine 9.8 или Mercury 9.9 Lite. Это все один и тот же мотор, только под другим названием. Оба мотора имеют один и тот же вес – 27 кг. Эти два мотора, Yamaha 8 и Tohatsu 8, схожи друг с другом, в чем-то даже одинаковые, но при этом это абсолютно разные моторы. Запчасти от одного мотора не подойдут на другой, кроме карбюратора. Объем цилиндров у Tohatsu 169 кубических сантиметров, а у Yamaha 165. Диаметр цилиндра и ход поршня у Yamaha 50 на 42 против 50 на 43 у Tohatsu. Поршни Yamaha 8 имеют дефлектор. Это выступ на верхней части поршня, позволяющий эффективнее разделять потоки входящей свежей смеси и выходящих отработанных газов. У Tohatsu такого нет. Там стоят обычные поршни, но Tohatsu не отстает от Yamaha за счет большей степени сжатия. Передаточное число редукторов одинаковое. Объем масла, заливаемый в редуктор Yamaha, 160 мл, а у Tohatsu 320 мл. Причем интересен тот момент, что в редуктор Yamaha 9.9 заливается только 250 мл. Такой большой объем масла для Tohatsu 9.8 объясняется тем, что на вертикальном валу у Tohatsu верхний подшипник качения работает в масле, и уровень масла как раз находится на уровне подшипника. У Yamaha 8 и, раз уж упомянул, Yamaha 9.9, наверху стоит втулка, которая выполняет функцию подшипника скольжения, смазывается маслом, которое подается снизу. Гребные валы отличаются количеством шлицов, поэтому гребные винты не взаимозаменяемы. Резьбы на отверстиях уровня слива и залива масла у обоих редукторов М8 шаг 1.25 – это тоже часто задаваемый популярный вопрос. Покупая лодочный мотор Yamaha 8 последних годов, вы получаете в комплекте встроенную генераторную катушку, выпрямитель и розетку. Модели постарше не имеют ни розетки, ни выпрямителя, но из-под маховика выходят два зеленых провода. Это провода генераторной катушки. А вот на Tohatsu по умолчанию ничего из вышеперечисленного нет. И чтобы обеспечить заряд аккумулятора в лодке, придется докупать катушку под маховик и выпрямитель. Чтобы заменить или проверить работоспособность термостата, на Yamaha откручивается задняя крышка на двигателе. У этой модели нет головки блока цилиндров. Под этой крышкой находятся каналы и рубашки охлаждения. Эту крышку можно снять без снятия мотоголовки, прокладку под этой крышкой можно не менять и использовать несколько раз. А вот у Tohatsu все намного сложнее. Для того, чтобы добраться до термостата, нужно снимать головку блока цилиндров, что тянет за собой замену прокладки. А это, конечно, лишние затраты. Визуальный контроль охлаждения у Tohatsu и у Yamaha находится примерно в одном и том же месте. Давление воды, выходящей из контрольки, у обоих примерно одинаковое. У Tohatsu при открытии термостата из этих отверстий начинает идти вода. Сначала она будет немного брызгать, пока термостат только начинает открываться. Двигатель прогревается, а при полном открытии термостата на ходу уже часть воды из системы охлаждения просто отсюда сливается. По этому сливу можно определить, что стоит термостат или нет, работает он или нет, или может он заклинил в открытом положении. У Yamaha 8 из этих отверстий ничего никогда не сливается, а работу термостата можно проверить только когда мы трогаем то место, где находится термостат. Если двигатель нагрелся выше 95 градусов, значит либо термостат не работает, либо система забита. На канале у нас есть видео как раз по этому случаю. Проблемным местом у Tohatsu является пластина под маховиком, к которой закреплена катушка. При работе мотора от вибрации возникает неприятное дребезжание. Это лечится. Нужно снять ручной стартер, маховик и пластину. Подобрать тонкую пластиковую шайбу или просто любыми способами компенсировать тот зазор, из-за которого возникает неприятный звук. У Yamaha нет никаких проблем с пластинами под маховиком. У Tohatsu коммутатор и высоковольтные катушки – это один цельный блок. У Yamaha коммутатор и высоковольтная катушка отдельно друг от друга.
Таких случаев у нас не было, но если вдруг коммутатор или высоковольтная катушка у Тахацу выходит из строя по каким-то причинам, придется менять весь этот блок. У Ямахи можно коммутатор и высоковольтную катушку поменять отдельно. У обоих моторов Искра работает сразу на 2 цилиндра. Нет никакого страха перепутать или поменять бронепровода местами. Кнопки с чекой безопасности у Ямахи и у Тахацу отличаются. У Тахацу чека толще, у Ямахи тоньше. И толщина играет большую роль. Тоха выигрывает тем, что на него большое разнообразие запчастей, как оригинальных, так и китайских, с тех лодочных моторов, которые с Taihatsu 8 или 9.8 были скопированы. Правда, китайские производители иногда вносят свои коррективы в некоторые узлы, и хоть такие изменения и незначительные, но все равно перед покупкой нужно внимательно изучать эти моменты. У Yamaha 8 запчасти либо только оригинал, либо аналоги Тайвань, китайцами она не копируется. Но в любом случае на оба мотора есть запчасти, оба мотора ломаются нечасто и оба достаточно быстро разбираются. Если уж к чему-то придраться, то на Taihatsu карбюратор снимается быстрее, чем на Ямахе. Потому что, чтобы на Ямахе открутить болты карбюратора, нужно сначала открутить 3 винта, откинуть пластину, на которую крепится стоповая кнопка, топливный коннектор, тяга открытия, закрытия воздушной заслонки. Если пластина основания помпы закисает на редукторе у Ямахи, при сильном закисании достать ее из редуктора очень тяжело. Из-за своей тонкостенности она обламывается. Приходится покупать новую, а стоит она недешево. У Taihatsu таких проблем нет. Но с другой стороны, полностью раскидать редуктор требуется в самых крайних случаях, а вертикальный вал можно вытащить и не трогая эту пластину. У Taihatsu к механизму блокировки мотора при включении заднего хода претензий нет, а вот на Ямахе есть нюанс. На тяге переключения передач стоит пластиковый фиксатор. Перемещая тягу вверх-вниз, выбирая передачи вперед, назад или нейтраль, в зависимости от выбранной передачи перемещается этот фиксатор, который работает в паре со скобой. А скоба уже позволяет либо на задней передаче зафиксировать мотор, чтобы его не подкидывало, либо отпустить на передаче вперед, чтобы мотор не был жестко зафиксирован при наезде на подводное препятствие. Эта система работает хорошо. Но что касается того самого фиксатора, производитель изготовил его из пластика. Было бы гораздо лучше, если бы он был алюминиевый. Потому что если как-то его задеть, заклинить или неосторожно разбирать этот узел, а также снимать поддон, очень часто фиксатор ломается. Или ломается одна из удерживающих половинок. Тогда он уже перестает работать. Мы изготавливаем эти фиксаторы из алюминия в случае поломки. Что касается увеличения мощности, обе модели имеют свои дефорсированные версии, но нельзя увеличить мощность Taihatsu 9.8 и Yamaha 8. Говоря о снижении качества лодочных моторов последних годов выпуска, хоть все это и слухи, но все же что-то в этом есть. Например, если поставить рядом друг с другом Taihatsu 8 синего или серого цвета и Taihatsu 8 баклажанного оттенка, к последнему будут вопросы. Однако мы не согласны с тем, что их иногда ставят в один ряд с китайскими брендами. Процент брака есть у каждого производителя, но у кого-то эта цифра гораздо больше. Мы надеемся, что эта информация была для вас полезной. Если мы что-то забыли или упустили, или вы хотите что-то более подробно узнать, пишите в комментарии под видео. Эти особенности, нюансы, достоинства и недостатки были с точки зрения сервиса, то есть ремонт и обслуживание. А с точки зрения эксплуатации мы попросим рассказать наших подписчиков, которые уже владеют этими моторами. Мы просим поделиться своим опытом в комментариях. Это поможет новичкам определиться с выбором. Всем спасибо за внимание.